Во-первых, сейчас зашкаливают эмоции, тяжело собраться с мыслями. И прежде всего я хотел бы поблагодарить соперника за то, что они дали нам возможность сыграть такой хороший матч. Соперник сегодня был на высоте. Мы, мы победили у достойных команд. А победить удалось прежде всего за счет самоотверженной игры, самоотдачи. Вот, за игра была очень напряженная. Ребята, у нас команда на год младше, чем остальные команды. И ребята выдержали это напряжение, за что я им очень благодарен. И вообще, я обожаю свою команду. Это лучшие ну, дети в плане. А вроде... Это не только моя заслуга, это заслуга моих партнеров по команде. И большая работа тренера, если бы не он, этого всего не было. Но дальние броски, ты как-то это была твоя фишка или как-то пошло? Да. Я как бы снайпером, поэтому не бросаю. Я не работает над, над моим броском, над моей техникой. Пока приходят как бы. Ребята, не пиздить, ребята, что вы. Вам еще играть долго нам. みんな